Всем привет, дорогие друзья! В данном ролике я хотел бы показать вам, как я сделал фасадную систему своими руками. Значит, делал ее один. Было, конечно, очень сложно. Почему сложно? Потому что даже вот подать материал наверх одному нужно спускаться постоянно. Конечно, это не особо удобно. С чего я начинал фасадную систему? Значит, изначально я закупил пенопласт PSB-25 толщиной 120 миллиметров. Вот здесь вот можно увидеть. После того, как я его приобрел, я приступил к разметке. Значит, разметил, как у меня должен идти сам утеплитель. Одну линию поставил шнурки на тот конец, а одну поставил на этот угол. И шнурочку натянул, и первые ряды начал выставлять. Клей я покупал фирмы Хёльцер. После того, как я смонтировал данный утеплитель, я приступил к армировке. Что такое армировка? Есть специальная армировочная сетка. Значит, изначально я приступил к углам. Косынка должна быть размерами 200 на 400. Обязательно на каждых углах. Здесь, там, там. Это обязательно. Делается это для того, чтобы просто не было никаких трещин. Чтобы вот здесь не треснуло, здесь не треснуло. Это делать обязательно. После того, как я сделал армировку косынок, приступил к грибкам, замазал полностью все грибки. Замазаться они очень просто. Как замазал грибки, дальше я приступил к основной армировке. Сетку накладывать. Армировка делается просто. Сетка накладывается сверху. Сначала намазывается на пенопласт клей. На клей наносится сама сетка. И сверху вниз просто все это дело замазываете, как шпаклевка наносится. После того, как я сделал армировку полностью всего дома, по квадратным метрам у меня получилось где-то 60 квадратов. Естественно, я здесь работал с лесами, потому что высота достаточно большая. Без лесов бы я здесь ничего не сделал. Леса купил просто на Авито. После того, как я сделал армировку, дальше я просто приступил к зашкуриванию поверхности. Взял самую грубую наждачную бумагу и полностью прошелся, все зашкурил. Дальше, после того, как я все зашкурил, я приступил к грунтовке. То есть грунтовку такую же брал фирмы Хёльцер. Полностью все загрунтовал в 2 слоя. После высыхания грунтовки где-то по истечению суток я приступил к окраске. То есть изначально я сделал вот данный откос. То есть я отвел эти места по скотчу и нанес вот такой коричневый цвет обрамления окна фасадной краской. То есть она называется караед. Вот видно так, как будто жучок поел. Вот. После высыхания данного слоя я приступил вот к основной окраске. Вот. Красил я, наверное, часа 3-4. Я считаю, что получилось все достаточно красиво. После высыхания данного слоя я приступил к обмазке отливов герметиком. Но вот смотрите, эти герметик выбрал вроде хороший, но он уже начал отклеиваться. То есть, видимо, он попался плохого качества. Поэтому рекомендую выбирать герметик. Мне посоветовали фасадники. Он называется Sikaflex. Он сам идет фасадный, уличный, используется для кровельных работ. Вот, всем рекомендую. Сейчас покажу фасад с другой стороны. Получилось, конечно, классно. Мне фасад очень понравился. Он износоустойчивый. Хочу сказать, что он уже у меня порядка, наверное, 3 лет. Поэтому, что могу сказать? Ничего с ним не произошло, ничего не треснуло. Вот. Отливы тоже здесь я также промазывал окно. Это надо делать обязательно. Также этот декоративный слой
можно нанести на ЦСП. Вот здесь у меня ЦСП находится без утеплителя. Утеплитель у меня внутри. Спокойно наносится, ничего нигде не потрескалось, как бы вот только внизу. Ну, потому что здесь у меня всегда снег лежит и разность материалов. Там у меня брусок вставленный, поэтому тут и треснуло. Ну, дверь я эту буду просто менять. Выглядит она, конечно, стрёмно. Поэтому придется ее поменять на металлическую. Поэтому у кого есть какие вопросы по фасадной системе Хёльцер, можете задавать, поделюсь своим опытом. Всем спасибо.